Друзья, всем доброе утро! Сегодня второй день нашего путешествия, нашей поездки на реку Лямпушка. Мы сегодня переночевали на туристической базе около устья. Очень хорошо выспались. Здесь есть, кстати, разные домики. 5 мест, по 2 места. Есть банька, где я сейчас только что принял освежающий душ. Ну и план у нас такой. Сейчас мы завтракаем, затем перекидываем водометные насадки и уже двигаемся на реку Лямпушка. У нас два мотора, Yamaha 50 и Tohatsu 50, оба с быстросъемами. Сейчас ребята ставят водометную насадку. С этого момента начался третий этап нашей поездки. Переставив водометы и заправившись, мы зашли на горную реку Лямпушка. Друзья, ну что, мы стартанули с базы. Сейчас практически уже после обеда. Вот, и обе лодки у нас очень сильно загружены. С выдры решили взять 50 литров топлива, чтобы они быстрее шли. А получается, что мы сами стартануть даже не можем. Так что отдали обратно и сейчас поедем в путь. Сколько в планах пройти? Сколько пройдем, столько пройдем. Никогда не загадываем, все действуем, как говорится, по ситуации. Да, вот столько вещей. В общем, вперед! Так, мы тут разбили лагерь, а здесь... О! Дико. Угу. Вот так вот. Туда пошел. Недавно, да? Друзья, ну что, мы остановились на уже берегу реки Лямпушка. Прошли немного, потому что вышли поздно достаточно. Пока все собрали, пока заправили, заполнили канистры. Ну, у нас не спортивная поездка, поэтому едем в свое удовольствие, спокойно. Поднялись где-то километров на 20, где-то около 25 километров. И решили разбить лагерь, потому что достаточно уже поздновато, около 8 вечера. И завтра попробуем пройти максимальную дистанцию, подняться вверх по реке. Но сегодня мы уже сейчас готовим ужин. Огромное количество вещей, которые нужно зарядить. У нас есть с собой генератор. Саша взял генератор Yamaha. Тянет холодильник и все зарядки. 7 розеток и 2 USB. Самое главное, мне кажется, в таких поездках это не торопиться, не гнаться за каким-то результатом, а ехать и наслаждаться, потому что когда вы уезжаете на природу, это должно быть, во-первых, для вас отдых, а не какие-то там, не знаю, ставить какие-то дистанции, количество, расстояние и так далее. Действительно, нам легко говорить, так как у нас в запасе было около 10 дней, и поездка отличалась от обычных выездов выходного дня. Все делалось не спеша, и мы постепенно приближались к нашей первой цели поездки – дойти до верховья реки Лямпушка. Длина реки составляет 299 километров, но по информации, которая у нас была, нашей финальной точкой должен был стать ледник, примерно на 240 километре от устья. Эта наледь не тает практически все лето, и мы, изнуренные жаркой городской погодой, стремились достичь своей охлаждающей цели. По пути мы, конечно же, рыбачили. Что интересно, в Лямпушке совсем нет окуней. Очень мало щук и в основном ловятся ленок и таймень. Так как стояла жаркая погода, а до возвращения домой было еще много времени, мы ловили рыбу только для пропитания.
Во время ловли иногда блесна цеплялась за дно и застревала. Самое верное решение в этом случае, конечно, не дергать сильно за леску и подплыть на лодке или зайти в воду, чтобы достать дорогую сердцу блесну или вертушку. Но оказывается, есть еще один вариант, которым со мной поделился Александр. Называется этот способ извлечения блесны гитара. И вот как он работает. Обычно по капле. Ну, лучше подъехать на лодке, наверное. М. А вот так потянули. Потом. Что, выскочила? Да. Да? Да. Вообще метод работает. Классный способ. Спасибо. Пожалуйста. Гитара. А? Отцепил? Первый заброс на 100-м километре. Вода грязная, но ловится, да? Давай, давай сюда. Вот, аминь. Аминь? Да. Альбушонок. Осторожно. Воу! Вот это да! Ничего себе! Ну-ка, второй заброс. Уже интересно. Природа и красота горной реки – это не только лес, горы, чистая вода, рыба, перекаты и пороги, но и, конечно, звери, которые там обитают. Так, по пути мы увидели медведя, который сидел на берегу и с любопытством разглядывал нас. Это был молодой Мишка. Шум мотора его нисколько не беспокоил, лишь только когда подошла вторая лодка, он не спеша поднялся и ушел в лес. День уже практически завершался, и этим вечером мы прошли чуть дальше вверх по реке, чем обычно, чтобы наш лагерь не соседствовал с этим любопытным Мишкой. Мы приехали на следующее место ночевки, где-то около 100 километров от устья Лямпушки. Вот такое вот интересное место, красиво, живописно. Здесь буквально недавно проходил Сахатый. Вот его следы. По дороге видели медведя. В тот момент мы уже хотели поставить лагерь, но решили отъехать от него чуть подальше, потому что он такой достаточно бесстрашный. Ну, сейчас разобьем лагерь, будем ловить рыбу, отдыхать после дороги. Мы сейчас отсняли сюжет для передачи «Просто вкусно». Также будет в эфире телеканал Якутия-24. Вот. Студия в полевых условиях вот выглядит вот так. Значит, у нас стол, кухня, камера номер 1 стоит на вот таком вот РВ-боксе. Камера номер 2 стоит на штативе. И у нее пауэрбанк, чтобы батарейку не тратить. Вот мостом. Такой Какой хороший. жирненький, да? Супер. Так, ну что, теперь поймали на мыша. Ой, серьезный. Вообще мощный. Вошел в азарт. Да. Каждая рыба больше предыдущей. Первый раз я на мыша поймал рыбу.
У тебя все впервые. Я увидел всплеск, я еще не понял, думал, что-то другое, да? А потом А ты знаешь, вспомнил, что надо тормознуть. что он делает? Он глушит. Он вытаскивает хвост, бьет мышек, глушит ее по голове, и при этом надо остановиться сразу. Да, я остановился. Да, и как будто раненая мышка, ты должен чуть-чуть ее, маленько можно, чуть-чуть поддернуть, и она бьет сразу. С нами был четвероногий друг, Лайка. Ему 2 года, и его зовут Дик. Надо сказать, что без собаки ехать в такие места гораздо тревожнее. Все знают, что обоняние и слух у собак в несколько раз лучше, чем у людей, а значит, они могут обнаружить приближающуюся опасность гораздо раньше. В силу своей молодости Дик иногда убегал в лес, где по незнакомым ему новым запахам бегал по округе, полагаясь на свои инстинкты. Ну а нам приходилось только ждать его и звать, сидя на берегу реки. Мы сейчас тронулись с лагеря, и проблема с водометом. Очень много воды на скорости заливается в лодку. Это, скорее всего, из-за того, что удлинили туннель, и туннель достаточно гибкий. То есть, когда лодка набирает скорость, давление воды приподнимает туннель, и вода потоком начинает бить уже в интейк и отражается, и через транец заливается прямо как водопад. Вот сейчас мы подняли мотор, чтобы можно было трансом уже подобрать нужную высоту. То есть поднимаем, идут прохваты, и потихоньку спускаем вниз до тех пор, пока лодка нормально не пойдет. Ну, в принципе, сейчас настроили, уже брызг гораздо меньше, но возникла другая проблема. У нас собака Дик в это время убежал в лес, видимо, кого-то гонять. Слышен иногда лай. Но сейчас вот Женя пошел его искать. Саня, прием. Дик прибежал. Нормально, что ли? Набегался. Язык на плечо, да? Ну. Раненый. Ты где был? А? Место. По мере приближения к истокам реки Лямпушка уклон становился все круче, вода холоднее, течение и пороги выше. Местами река становилась достаточно узкой, и все это дополнялось завалами, и пару раз нам пришлось их расчищать. Была хорошая попытка. Вот основной поток, его перекрыло дерево. 160 километр мы прошли. И вот тут такой на основном течении завал, большое дерево лежит. И, соответственно, мы попробовали пройти по левой стороне, но там очень такая прям мель, там очень маленький уровень воды. Поэтому сейчас пилим дерево, чтобы выдра прошла и чтобы дорога обратно у нас была чистая. Вот, теперь путь свободен. Ладно, твоя проблема теперь по пути. Да, теперь проблема номер 2. Только не отпускайте. Так, и что, сразу надо же заводить? Да, надо, короче, маневр. Выстрелиться. А потом сразу туда идти? Да. Сейчас, короче, Руслан. Нет, ты садись, я в конце прыгну сразу. Давай. Толкайся, ты готов? Раз, два, три.
еле успел. Да, вот это было очень интересно. И завал, да? Проезды очень маленькие. Буквально протиснулись. Даже вот спиннинги лежат вот так. Пришлось их еще ниже сделать. И голову пригнуть. Сейчас подождем ребят. Да, это имени поймаю. Да, разверну. Разворачивай. О, смотри, прикинь, удар. Сразу? О, да, нифига себе. О, таймень. Держи нас. Держи нас. Нет, туда. Назад? Тихо. Сейчас, разворот. Ой. Было близко. Давай, туда, газы. Еще газы. Ленок. Это ленок. Ну и зачем ты попался? А? Чем ты нам попался, да? Просто мы уже поймали две рыбы у нас есть, мы их еще не приготовили, поэтому отпускаем все рыбы, которые ловим сейчас. Мы просто ищем большого тайменя, поэтому. Нам ленок не нужен. Так, ну что, у нас ловля в 2 удочки, 2 спиннинга. Лямпушка! Так, а кто будет доставать? 2 ленка. Так, давай я достану. Давай по очереди. Давай. Ты своего там, ты ему дай хоть этот, чтобы он в воде был, а то он этот, наглотается воздуха. Что-то темный экран такой. Ушел. Так, иди сюда. О, вода-то холодная. Короче, чтобы потом реанимацией не заниматься, воздух не давать ему глотать. Вот. Я ему, видишь, в воде его специально держу. Так. Побежи. Иди сюда, я не буду тебе больно делать. Вот, видишь? Зачем ты так рвался? Все, иди. Молодец. Да. Дик. Так, где же таймень? Где таймень? Тут говорят таймень. Когда идешь по перекатам горной реки на полностью загруженной лодке, иногда бывают моменты, когда аж дыхание задерживаешь, и в голове лишь одна мысль – только бы не застрять. Но этого сложно бывает избежать, и, например, в этой ситуации мы проехали нужный перекат с основным потоком и ушли во второстепенный, где воды, соответственно, меньше, а ступенька выше. Слишком жесткий слив, да?
Надо было, наверное, на коренной, да? Направо. Сейчас потеряемся. Осторожно, дерево. Эй! Иди! Место! Сюда! Быстро! Иди сюда! Иди сюда быстро! Что делаем? Обратно? А кто защелку забыл перед челкой? Нет, это она зафиксировалась. А? Зафиксировалась. Сама что ли? Да. И как результат, мы застряли. Вдвоем мы не смогли ее сдвинуть с места. Александр и Дмитрий подошли на помощь, но глубина и поток не дали им возможности подойти к самой лодке. Поэтому было принято решение перекинуть им якорь. Что будет? Раз, два взяли, да? Давай, раз, два, взяли! Раз, два, взяли! Готовы? Нет, ты мотор же этот. Надо мотор зафиксировать вверху. Зафиксировать. Держи. Вот, и так вот заверх. Вот типа вот такого. Давай лучше в середину поставим. Давай. Давай, раз, два, три. О, есть. Ой, Все. спасибо. Дальше тащим. Они нас протащат. Давай, давай. Фитнес. Сплав. Хорошо. А веревка в лодке, да? Веревка, ее потянуть маленько надо, она не пойдет. Сюда припаркуемся тогда. Да, вон мелкота. Вон туда. Не газуй. Подожди меня. Готов? На. Надо им сказать. Парни, там бревно, мы его перескочили. Слышите? Короче, вот в эту мы зашли буквально чуть-чуть, и там бревно посередине прямо, оно в воде. Мы через него перескользили. Да, ну у вас она низкая же, да? В принципе, разогнаться можно. А я прыгну. Что с этим делать? Надо ломать.
Или пилить надо? Пилить, но. Тут еще одно. Жестко опасно. Может сорваться. Лодка пройдет, да? А? Пройдет лодка? Еще? Тут в ход снова пошла бензопила, и я в полной мере ощутил силу командной работы. Евгений сел за румпель, Александр веслом контролировал боковые бревна и отталкивал лодку, чтобы ее туда не затащило. Дмитрий, свесившись с носа лодки, пилил бревно бензопилой, а я весь этот процесс снимал на камеру, стоя на берегу. Глядя на большую концентрацию острых предметов в носу моей лодки, я даже не выдержал и хотел дать дельный совет, мол, бревно уже освободило нам путь, но Дмитрий меня не услышал и из-за шума воды и финальным ударом топора окончательно очистил нам путь. В этот день нам посчастливилось увидеть еще одного величественного представителя животного мира. Лось величаво прогуливался по берегу, ну и также величественно ушел по своим делам. Чуть пропустили основной поток, да? Да, сходка. Раз, два. Раз, два. Ой, тут глубоко. Мне на этот. Что? Не залазь. Ну я не чувствую. На. Помоги-ка понять. Кого? Мотор. Камней нет там? Смотрим. Пусто. Пусто? Чего себе? Короче, там уже, помнишь, обрывистый берег, где-то там лагерь разобьем. Давай. Что ты, Селка, заводись. Готов? Готов? Нет? Далековато ты. Давай. Раз, два, три.
Погнали. Потихоньку. Все, лагерь. Ого, какая прозрачная вода. Это был напряженный день, и мы все ближе подходили к первой цели нашей поездки – дойти до ледника в верховьях Лямпушки.